Stuurde de Keulse, Jaharschena, Hatters, zo'n beurtjaren, wat ze heel meetings, Ayuschena, een geestig al Harbosch, zoiets heel zijn beurler, waar naar Kiginis, Pakinis, joh zijn geestig om zijn erleres, kindse zijn geestig meeting Chakal Chota, Victor El, Zatpolna was El, zijn geestig Erson. Toch bal Charbisch, bal mat, wat zijn weinig mat. Zabuits, toch bal Kigichana, weinig mat, nachtje mat, alle mat, de koos, wat Kigina. Jo kees kwam na zat zo'n keet kamel gas gemaakt dat je wel geetson geetso zo'n deel was hint dat je kamel gas gemaakt dat Последнее время большое внимание в русскоязычных средствах информации, YouTube, интернет-средствах, Фейсбуке уделялось митингам в Ингушетии. Казалось бы, ничего из ряда выходящего не произошло, чтобы вот такие митинги, такую массу людей собрать. Это очередная обычная акция утверждения административных границ Российской Федерации. То есть это внутригосударственные границы, не политические границы. И вдруг это вызвало очень широкий резонанс. И особенно, что интересно, русскоязычные средства постарались придать этим событиям очень большое значение, подняли большой шум и освещали односторонне вот эти события, старались привлечь внимание, и сами названия вот этих сообщений были далеки от истины. Во-первых, название ингуши объединились против несправедливости властей Евкурова-Кадырова. Ингуши заявили протест правительству. Ингуши показали свою сплоченность. Милиция делает намаз вместе с митингующими. Чеченцы претендуют на ингушские земли. То есть эти названия уже сами по себе являются тенденциозными. Дело в том, что, во-первых, надо учитывать, что и Евкуров, и Кадыров чиновники, обычные чиновники Российской Федерации, которых очень много. Без ведома Москвы, без указания сверху, никаких документов не согласованных они подписывать, естественно, не стали бы. Во-первых. Во-вторых, долгое время держалось как бы неведение, о чем идет речь. Якобы там Сунжинский целый район, еще какой-то район передается. В конечном итоге оказалось, что речь идет о каких-то порядка 200-300 квадратных километрах земли, ненаселенной в горной зоне и на Теречном районе. То есть на Теречном районе часть земли передается Ингушетии, в горной зоне часть территории передается, закрепляется за Чечней. Из-за этого поднялся весь этот шум. И самое главное, организаторы митинга начали выпады не просто против чиновников правительства. Это не был протестом против правительства, несправедливости правительственных структур. Это в основном и в статьях, и в Фейсбуке античеченские высказывания. Все это вместе, анализ всего этого, я подробно не смотрел, мне как-то и смотреть было неприятно, вот эти выступления, эти, что пишется. Дело в том, что сразу стало ясно, что
сама идея проведения такого митинга. Дело в том, что буквально за 2 месяца до этого случая в Чечне прошли похороны Юсупа, сейчас фамилия я точно не помню его, которого обвиняли в убийстве Буданова, всем известно. Вот. И вот эти, когда проходили похороны в российских информационных средствах, и в газетах, и по телевидению, вот, и особенно в Ютубе, вот, там появились такие заявления, что вот они показали, что Кавказ сплоченный, что народы Кавказа сплоченные, вот, что чеченцы не сломлены, и что кавказцы не сломлены. Это даже так называемые демократические средства, они заявляли вот такие вещи. Вот. То есть это явно было видно, что массовые как бы соболезнования людей разных национальностей насторожило властные структуры. Естественно, приезжали соболезновать люди с Ингушетии, с Дагестана, с Кабардино-Балкарии. Вот. И, видимо, власть испугалась, как ни старались, а все-таки кавказцы находят между собой общий язык. Вот. И в этой ситуации, видимо, власть решила отыграться. Вот. Первое, это ласточка было событие Кабардино-Балкарии, когда на пустом месте разгорелся спор и конфликт между кабардинцами и балкарцами, искусственно созданные, если внимательно почитать информацию об этих событиях. Вот. И вот здесь рядовой случай, рядовое событие вызвало вдруг вот эти митинги. Вот. Явно видно, судя по этим выступлениям, что организаторы этого митинга, так, Абадиев, по-моему, еще Белхаров и некоторые люди, они выполняли соцзаказ Москвы. То есть Москве нужно было поднять митинг против этого события. Вот. И на этом митинге, чтобы звучали выступления именно против чеченцев. То есть не против властных структур, не против чиновников, а именно рассорить эти два народа. И вот эти заявления, что чеченцы это без рода, без племени, что это, по-моему, Абадеевское, вот, что они были у нас чабанами, их женщины мыли наши машины, что чеченцы всегда притязали на ингушские земли, вот, что, я многое не хочу повторять, я потом еще несколько слов скажу. Вот это было направлено, чтобы вбить клин между чеченцами и ингушами. Но всем известно, что чеченцы и ингуши – это близкородственные или родственные, кровно-родственные народы. Вот. Это показывало и, например, в депортации, когда чеченцы и ингуши вместе жили, когда вместе вернулись с Казахстана, вот когда в 1961-1962 году появилось закрытое письмо обкома партии, ни в коем случае не подчеркивая, что чеченцы и ингуши – это родственные народы, что у них общее происхождение, общая культура. Вот, а всемирно стараться поговорить, что это разные народы с разным историческим прошлым. Вот эти события как раз и повторились во время этих митингов. В этом случае, конечно, произошло, что цели как будто полностью не добились. Но этим организаторам митинга удалось увлечь часть ингушского народа, часть представителей ингушей. Во-первых, я должен сказать, что я с детства, как говорили старики, ни один человек, который любит свой народ, свою историю, свой язык, не будет оскорблять или унижаться до такой степени, чтобы огульно охаивать другой народ. Это было очень неприятно. Тем более было неприятно для меня, потому что, по крайней мере, с 1983-1984 года я почти каждый год работал в Ингушетии в горах. Вот. Я работал заведующим отделом по охране памятников. Я очень много времени провел и в Джараховском, Асяновском ущельях. Вот. Особенно много, иногда по месяцу времени приходилось проводить во время подготовки строительства Кавказской перевальной железной дороги, КПЖД. Я очень многих людей Ингушетии знал.
Вот. И даже я помню случай, когда в 1974-1975 году жил в селении Ольгиты Старик. Я сейчас вот потерял, у меня записаны были его данные. Мы с ним беседовали, он говорил, что ему лет 80 тогда. Вот. И мы с ним обычно разговаривали. И вот несколько раз, когда я с ним беседовал, нас увидел ветеринар Назрановского совхоза, который выезжал к своему гурту, стоявшему выше селения Хули, в Ингушетии, Арапетского ущелья. Он был старше меня, и он всегда останавливал машину, и он один раз меня спросил: а вот ты, говорит, с ним разговариваешь, ты что, понимаешь его? Я говорю: а почему мне не понимать? Я говорю: чеченский, ингушский язык, тем более. Я говорю: я из общества Чинхо, вот, я горные диалекты знаю, и мне со стариком очень приятно разговаривать. Он говорит: а я, говорит, слушай, я, говорит, не буду. Я говорю: как ты не можешь понять? Я говорю: ты же ингуш, но он сам из общества Галай, Асиновской клавины, Хокава. Вот. Так что и для меня очень близкие товарищи, очень, как бы сказать, родственные отношения. Я в музее, например, часто бывал, Мужичи. Вот. Я помогал открывать музей Гапура Ахриева в Фуртоге. В неделе там был Льяновый, там старик жил, очень порядочные люди. Я часто бывал в Джирахе, где жил Руслан Ахриев, Ахмед Ахриев. Он заведовал как раз Джираховским музеем-заповедником. Вот. И для меня, конечно, это было странно, когда в Ютубе я посмотрел эти выступления. Вот. И самое главное, здесь речь больше не о границах, не о куске этой земли шла, а именно о оскорблении чеченцев, что чеченцы, оказывается, постоянно подставляли ноги, вот, не давали ингушам жить, что ингуши были князьями, чеченцы были рабами. Но это не красит никого. Вот. И мне приятно, что все-таки в Чечне этого резонанса не нашло ответного такого. Вот. Обиды были сильные, ко мне звонили, меня спрашивали, и очень, особенно у молодежи очень сильные обиды были. Потому что где бы мы ни были, чеченцы и ингуши всегда, как братья, как один народ, всегда поступали. Всегда было и в советское время, и позднее. Вот. И вот в данной ситуации вот эти заявления, явно уже было видно, что хотят именно основная цель. Это не границы. Ведь прекрасно все знают, границы будут там, где поставит Россия. Потому что здесь нет спора между чеченцами и ингушами о земле. Потому что эта земля не чеченская, не ингушская, не осетинская, не дагестанская. Это русская земля. Вы о чем спорите? Вы что думаете, вы добьетесь изменения границ, что ли? Границы будут останавливать Москва, потому что это русская земля. Это вызывает смех. Тем более в Москве, видимо, с иронией не смотрели, как вот эти самые насекомые дерутся из-за чужого куска. И самое странное было, потому что ни разу не прозвучало, потому что возьмите пригородный район. Ведь название Ингуши произошло именно из пригородного района, потому что современная станица Тарская – это селение Ангуш. И в документах это встречается ангуштинцы, янгуши, ингуши. Ведь когда буквально 2 года назад Евкуров подписал с главой Республики Осетия-Алания договор о границах, в которых утверждались современные границы, что пригородный район в составе Осетии, вы слышали, что в Назране или в Магасе был митинг, или кто-то вышел? Я лично не видел, я смотрел по Ютубу, ни одного высказывания, ничего не было. Почему? Да потому что организаторам этого митинга никто указаний с Москвы не дал собрать митинг. А вот данная ситуация, решили вот собрать митинг. И вот здесь уже идет, мы не отдадим землю. Ну, о чем вы спорите? Это как раз то, что сейчас необходимо. Разве можете вы драться из-за земли, которая вам не принадлежит? Чеченцы, которые меня интересовались, я так и сказал, ни в коем случае не отвечать. Чеченцы и ингуши всегда были братьями и останутся братьями. Но это какая-то группа людей, которые действуют не по своему уму, не по своей воле, они стараются, именно это необходимо, стравить два народа. Разделяя и властвуя. Это политика всех диктаторов всегда и всех империй была.
Если в 1801 году русский царь, документы, это, кстати, ингушские историки тоже, наверное, об этом знают, на Кавказе, они сообщают, денег не жалеть. В настоящее время нам выгодно, чтобы они были в немирных отношениях между собой, в смысле кавказцы все народы. Поэтому использовали. Когда в Чечне шел отряд с набегом русских войск, вот, они набирали милицию из кабардинцев, осетин, дагестанцев. Когда отряд шел куда-то, старались набрать из чеченцев. В Чечне, когда, например, в 840-е годы сжигались эти села Малой Чечни, на месте которых были построены Слепцовская, Карабулакская, Нестеровская, Троицкая станицы, русские войска сопровождали осетинской и ингушской милицией, которые стояли в оцеплении. Сопровождали, натеричные чеченцы были в милиции, потому что каждый плацдарм, который был захвачен, их облагали налогом. И вместе с тем они должны были выставлять мужчин под угрозой выселения семей. И таким путем старались внести раздор между людьми. Это естественно. Но в данном случае из-за какого-то территории, которая находится по реке Фортанге, где нет ни одного селения, из-за этого подняли шум и пошли уже заявления, чуть ли не как этот самый, что чеченцы чабаны были ингушские. Ну, чабанами все были кавказцы, потому что они все занимались скотоводством и земледелием. Но у кого-то что-то чабанами, это нельзя такие вещи. И потом уже такие заявления. Вот в ингушском языке чабан, пастух – это бени. В ингушском языке нет слова бени со значением чабан. В ингушском языке есть бей, в чеченском бей, в диалектах бей, лук. Лук. В Жираховском ущелье выше селения Лежги и Эрзи есть селение Бейни. Бейни – это буквально луговое, к лугам. И, кстати, в ингушском языке называют махевцев в Грузии бени. Вот слово. Это не чабаны, это те, которые живут в лугах. Луговые, это как альпийские луга в горах. Или заявление такого типа, например, Мавлад Висаитов получил звание Героя Советского Союза благодаря ингушам, потому что в его полку были в основном ингуши. Ну, в полку Мавлада Висаитова, когда он был представлен Героем Советского Союза, там не было ни одного ингуша, ни одного чеченца. Потому что это был 1945 год. Чеченцы и ингуши в то время были высланы, и многие сняты с фронтов и отправлены в Казахстан. А многие исчезли вообще. А национальный полк чечено-ингушский, он перестал существовать в начале 1943 года. Почему? Потому что все национальные соединения были расформированы. Так же, как, например, Дагестанская дивизия, Кабардино-Балкарское соединение, Башкирские дивизии, они все уже были слиты с другими войсками. Уже национальных образований не было. И вот такие детали, они, вы знаете, они неприятны. Тем более, вот и заявления эти, вот это самое, мержоевцы, это ингуши, эти ингуши, чеченцы-ингуши, полностью территория Шатойского и Томуклинского района, там живут ингуши. Ну, там живут разные тейпы. Я, например, по тейпу, это тейп арабское слово, а так это этнографическая группа. Я ченхоевец, там живут чантинцы, там живут майстой, Мелри, Керлой, Кей. В Галанчорском ущелье живут как раз самые родственные люди. Это живут Чермой, то есть Нашхой, Галай, Эхи, Ялхрой, Мержой. Они близкородственные. Все они называются Орсхой, Орцхой, Орсой. Вот здесь путаница и у многих у чеченцев, и ингушей, у историков. Орсхой – это термин географический. Это жители лесистых гор.
По этому признаку шатуевцы тоже назывались Орсхой, но потом постепенно это отошло, они название сохранили только Шоты. То есть все, кто живут в передовых хребтах лесистых гор, это Орсой, Орсхой. В настоящее время, после Кавказской войны, вот это название Орсхой сохранилось в Ингушетии. Почему? Потому что когда были на месте в Малой Чечне разгромленных аулов созданы станицы, там, значит, заселяли казаков с Дона, и казачье сословие давали русским солдатам, которые отслужили уже свой срок. Потому что все русские солдаты это были крепостные крестьяне. Им дали казачье сословие и поселяли на этих землях. Местность населения изгонялась. И уже к концу Кавказской войны местных жителей под конвоем вывезли на Терский хребет районы современных Сагопши, чтобы их отделить от Чечни и чтобы они были под контролем. И они подчинялись как раз казачьему Сунжинскому отделу. Вот это событие как произошло. Вот это разделение. Поэтому у них Орсхой сохранилось. Но дело в том, что даже сейчас, вот, например, чеченские языковеды, они почему-то путают Эрштхой и Орсхой. Дело в том, что Орсхой – это житель лесистых гор, а те, кто жил на предгорьях, они назывались Эрштхой. Эрштхой – это буквально полянники, те, которые живут в долине, в отличие от тех, кто живут в горах. Поэтому идет селение, например, название Урус-Мартан. Почему русские названия дали Урус-Мартан? В чеченском нет этого названия Урус-Мартан. Потому что до того, как началась Кавказская война, и до того, как эти территории были захвачены, на этой территории находились несколько десятков селений. Одно из этих селений, которое было недалеко от построенного русскими укрепления, называлось Орсоймарт. Там было Беноймарт, там был Чинхоймарт, Чантимарт, то есть Мартан по этнографическим группам. И вот когда построили вот это урус-мартановское вот это укрепление, вот, они им ближе всем Орсой, похоже как на тюркское Урус. И они название дали Урус-Мартан, хотя чеченцы до сих пор его называют Халхмарт. А вот другой Мартан, который находится на другой реке Мартан, ингушский и по диалектам Галанчевского района Фарт, его называют Ашхой-Мартан, Ашхоевский. Ашхой они взяли от Ашхой-Котр. Ашхой-Бог – это буквально, опять же, значение имеет долинники, равнинники. Вот это различие идет. Других различий и нет. Или, например, сравнивать, например, ингушский язык с чеченским языком. Это в советское время очень вели, потому что вот эта наука вся была под контролем обкома и партийных органов. Возьмите вот чеченский словарь или что. Старались брать слова, которые были в обиходе у равнинного населения. Диалекты, когда мы вернулись с Казахстана, вот, Алироев, кистинский диалект, Мациев, чеберлоевский диалект, Арсаханов, акинский диалект. Арсаханов написал, значит, введение чеченскую диалектологию. Вот, это в 60-е годы. И вот после этих публикаций, хотя Арсаханов там и заявляет, что это только начало изучения, потому что диалектология – это основа всего языка. И вот после этого было указание Совкома, и диалектологию перестали изучать. Так вот, если вы возьмете книгу Арсаханова, вот, и возьмете работы Алироева или Мациева, или возьмете словарь отраслевой лексики Алироева, в которых он дает все диалекты, вот вы увидите, что чеченский литературный язык, он очень сильно отличается от горных диалектов, которые и были в основе формирования этого языка, горных диалектов. Потому что язык формировался на равнине, в долине, куда переселялись на протяжении сотен тысяч лет жители гор, потому что
жизненное пространство в горах очень ограничено, и люди постоянно вынуждены были мигрировать. Постепенно, медленно они уходили на равнину, потому что в горах было недостаток и пахотной земли, вот, и пастбищ. И вот это движение было постоянно. И на равнине выходцы из разных ущелий, они совместно жили, они контактировали, контакты между ними были более сильными, более тесными, чем в горах. И, естественно, вырабатывался единый язык, единый диалект. И вот в этой плавильной печи участвовали выходцы как из Галанчевского района, с Аргунского ущелья, с ущелья реки Бас и Асиновской котловины. То есть они смешивались. Это шел процесс формирования единого народа. Но когда ты сравниваешь горные языки, например, я постоянно, когда ездил к родственникам, встречался в горах, итум-калинский диалект и ингушетии, это, естественно, различия есть. Но в основном они произношение слов, сами слова, сама манера, это одинаково все. Например, саг – человек, су – бык. Кстати, в итум-калинском интересно, они говорят уст. То есть это очень много одинаково. И когда сравнивают ингушский, современный ингушский язык, который сформировался на основе языка галгаевского общества и жителей Джараховского ущелья, это горные диалекты, а в основу чеченского языка лег равнинный диалект, равнинный язык, который сформировался на основе всех этих горских диалектов. И когда сравнивают, например, ингушский литературный язык с чеченским, это то же самое, как, например, итум-калинский или чеберлоевский диалект сравнивать с чеченским литературным языком. То есть это надо всегда учитывать, вот такие вещи. Сама суть такое. Вот территория Сунжинского современного района и часть Галашкинского района до Кавказской войны, во время Кавказской войны она входила в Малую Чечню. Но границ между чеченцами и ингушами не было. Потому что первые границы между чеченцами и ингушами воздвигли как раз русская администрация Владикавказа. Когда была построена крепость Владикавказ, вот в то время была проведена граница. Она немного расширилась, когда в конце XVIII века часть ингушей из-под крепости Владикавказ переселилась в район реки Назрань, Несер. Это произошло в конце XVIII века. Вот. И это переселение, как пишут, например, Платон Зубов и другие, произошло и Клопрот, потому что чеченцы вместе с кабардинцами выделили земли ингушам, чтобы они туда переселились. И Платон Зубов пишет, что ингуши переселились в место Насрань, построили селение, они платили аренду плату чеченцам, кабардинцам, но самое страшное для русской власти, они приняли у себя мул и стали магометанами. Вот это, конечно, уже было сверхпонимание администрации, это был очень опасный симптом. Вот. И в 1810 году была спровоцирована вот эта стычка между ингушами и чеченцами. Группа ингушей напала на отряд чеченцев. Кстати, они называются, Клопрот говорит, чеченцы. Это в основном состояли, кстати, из Мержуэ, Цечуэ, Галай. Вот. Среди них были выходцы из других этнографических групп чеченцев. Вот. И после этого русская администрация предложила поставить на Назрани батальон и несколько пушек для защиты их от магометан. Против, кстати, в 5 пункте этого договора подписано, против карабулаков и чеченцев. Но это вот такие факты. И поэтому все эти границы, которые спорим, опять вернемся к этим границам, эти границы устанавливали не чеченцы и не ингуши. Это границу устанавливала администрация, русская администрация, как до революции, как в советское время. И самое интересное, на всей территории России
русская администрация никогда не стремилась строить эти границы справедливо. Они всегда старались, чтобы какая-то часть одного этноса попала на территорию другого, или разделить их. Как, например, лезгины были разделены Закавказье и Северный Кавказ. Дагестанский округ часть попали, а другая часть попала в Закавказский округ. Как, например, после окончания Кавказской войны часть Шароевского района, Верховья реки, это все современное население Кенхи, было включено в Дагестанский округ, а через 20 лет, когда там население уже поселились, представители дидойского общества, это вернули обратно Аргунский округ. То есть это всегда вот эта система была. Но самое главное, я хочу сказать, митинг, который был установлен, он был установлен, инспирирован из Москвы. Я еще раз повторяю, почему-то возмущение не вызвало ни у кого, особенно у тех активных организаторов митинга, Абадиева, там, по-моему, Белхарова или кто такой, то, что 2 года назад Евкуров подписал о границе с Осетией. Кстати, там находилось более 3 десятков аулов ингушских. Вот об этом речь идет. Поэтому сейчас спорить о земле, которая, в принципе, фактически не ваша, не чеченская, не ингушская, мне кажется, это и из-за этого очень грязные вещи друг про друга говорят. Вы потомкам оставляете ссору, обиду, понимаете? И с вами легче будет расправляться. Сейчас надо думать о том, что мы теряем язык. Ну, когда приняли закон, что национальный язык не обязательно в школьной программе, ну, кто-то вышел на митинг. Когда в 1959 году начальные школы были на национальных языках, их убрали. Митинговал кто-нибудь? Вот. А язык прекрасно известен, как говорят известные языковеды, язык – это душа народа. Вот представьте себе человека, который потерял свою душу. Кстати, мы сейчас, я просто говорю о нас, о чеченцах-ингушах, но это касается и других народов. Вот мы похожи на людей, которые уже теряем душу, потому что вместе с языком уходят наши обычаи, наши понятия агилк, эзденгл. Хотя, как мне этот самый, по-моему, Абадиева там написано, что эзденгл есть только у ингушей, у чеченцев вообще эзденгл нет. Я никогда не слышал от чеченцев, от стариков, потому что я, по крайней мере, с начала 70-х годов, ну и с конца 60-х, я интересовался историей, старался записывать у стариков. Я помню, когда первый раз в Грозно приехал, был такой этнограф, очень хороший человек, я его несколько раз встречался, Ян Чеснов, и его направили ко мне. И он сказал, что он в экспедиции был в Абхазии и хотел бы, чтобы несколько дней его познакомили хотя бы со стариками, с чеченцами, хотел хоть что-то записать. И я его повез в ближайшее селение. Помню, там старики, ну, некоторые старше моего отца, у меня отец был 908 года рождения. И вот с этими стариками он интересовался. И вот его когда спросили, что такое гилк. И вот старики, переводчиком был я, кстати, и чеченский не очень хорошо знаю и сейчас, к своему стыду, потому что жил в Грозном, после выселения мы вернулись, вот, учился в школе, где чеченского языка не было. Кстати, чеченский язык ввели, но когда я учился в 3 классе, вдруг заявили, что по многочисленным просьбам родителей чеченцев и ингушей национальный язык в городских школах преподаваться не будет. Его убрали. И мне пришлось уже в старших классах, я сам старался взять эту газету «Ленин» или сборники стихов и стараться хоть немного, чтобы знать. Мне было неудобно. Вот сейчас-то, правда, молодежи, я вижу, что подавляющее большинство, они не считают, что это ненормальным, когда они не знают свой язык.
А элементарно взять эти книги, хоть понемного читать, и хоть немного знать, говорить на своем языке, это, по-моему, порядочность. Вот. И вот, значит, гилк, и старики объяснили, ну, по-русски это невозможно объяснить. Гилк, он включает очень много. Это поведение человека, как он одевается, как он разговаривает, как он ведет с другими людьми. То есть это он охватывает очень много. Вот. И вот Ян Чеснов, он спрашивает, а у кого есть гилк? Ну, те говорят, ну как у кого? Говорят, чеченцы, ингуши, у них у всех есть гилк. А вот кроме, говорит, чеченцев и ингушей, есть гилк еще? Они говорят, ну, говорит, гилк, говорит, ну, например, вот по соседству с чеченцами, вот горные дагестанцы, там вот коренные, вот, у них есть гилк. Вот еще кто есть? Ну, самые близкие к нам это грузины. Вот грузин есть гилк. Он говорит, подождите, а они же христиане. Он говорит, ну, при чем тут христиане, мусульмане? Гилк, он не связан с религией, старики говорят. У грузин гилк это самый близкий к чеченцам и ингушам. Тогда он спрашивает, а скажите, а у русских есть гилк? А он говорит, нет, говорит, у русских нет. Ну, его обидел, он говорит, почему нет? Ну, не знаю, говорит, нету, Бог не дал, говорит, гилк. А у арабов есть гилк? Он говорит, нет, говорит, старики говорили, что у арабов тоже нет гилк. Почему нет? Они же мусульмане. Ну вот, говорит, Бог им дал ислам, говорит, религию, но вот гилк им не дал. И вот я, честно, был очень удивлен. Так что гилк понятие было у кавказцев, это вырабатывалось на протяжении сотен тысяч лет на Кавказе. Вот. И этот гилк отличал кавказцев, горцев. Как и Северного Кавказа, так и Южного Кавказа, наших соседей. Вот. И если кому-то кто-то бывал, например, в Грузии, он прекрасно увидит, что гилк у грузин очень сильно развит. Вот. И, к сожалению, в настоящее время он больше сохранился в Грузии, особенно в горной части, чем, например, в Чечне или Ингушетии. Вот именно вот об этом надо беспокоиться, потому что вместе с языком уходит гилк. Эздегал, оно тоже связано с языком. Когда человек забывает свой язык, переходит на другой язык, вместе с этим языком теряется именно вот этот менталитет народа. Он уже по поведению своему, по образу мышления, он уже близок к носителям того языка, на который он перешел. И действительно, возьмите вот в интернете аннотацию, посмотрите, там, я не знаю, кто это подписывает, но многие, например, кавказцы представляются, у них язык не отличается от языка Центральной России, там деревень, выпивших этих мужиков. Они не думают о том, что там, может быть, там женщины читать, девушки могут читать. Вот такие отношения были. И вот эти отношения стараются, и именно власти стараются это убрать. Для чего? Чтобы легче было убрать язык и путаницу с историей. И начинает историю передергивать. Но это неприлично. Не только для нас, чеченцев и ингушей, но для всех неприлично историю, если ты читаешь какую-то книгу или источник, и взять оттуда, выбирать цитаты и правки делать. Но нельзя такие вещи делать. От этого ничего не прибудет. Понимаете, в чем дело? Ложь, она есть ложь, она всегда выйдет наружу. Поэтому я хотел бы сказать и чеченцам, и ингушам, все-таки пока, хотя у нас есть возможность, что мы считаем себя чеченцами и ингушами, хотя уже мы далеко не те, как были наши родители. Ну, сами подумайте, вот возьмите, вы знаете свой язык так, как знали ваши родители. Или родители ваших родителей. Ведь уходят. Ваши дети не знают даже того, что вы знали. И в этой ситуации поддаваться провокации с Москвы и оскорблять родственный народ, это вообще никуда не годится, мне кажется. И вторая история. История, она, ее невозможно, понимаете, сказать, ну хорошо, ты будешь там приписывать себе историю. Но ты же останешься тем, кем ты есть. Больше, по-моему, выше своей головы не прыгнешь. А история, это, как сказал один историк, это память народа. Если убрать память,
Ну, знаете, что с человеком происходит. Вот так и наши народы. Мы потеряли свою память. Мы слушаем всех со стороны. Мы поддаемся этим провокациям. Да, среди нас очень много людей, которые готовы уничтожить свой народ только ради своего блага. К сожалению, очень много. Но они не сами возникли, их создавали на протяжении сотен лет. Их создавали, формировали. Как, например, писал Николай I, денег на подкуп туземцев не жалеть. И не жалели деньги. И вот ради этих 3 рублей или 4 рублей они шли выслуживаться, убивали своих соплеменников. Только чтобы у них был достаток. И вот они потомственные, они вот так вот и шли. Поэтому нельзя вот таких людей слушать. И самое главное, надо быть самокритичным. Потому что когда вы эти грязные вещи говорите, верите вы в Бога, не верите в Бога, ну, это же все равно, вы сами же знаете, что вы говорите. Ну, надо хотя бы извиниться и сказать, ну, вы знаете, вот я погорячился, сказал. Потому что это унижает, в первую очередь, не тех, на которых ты говоришь, это унижает твой народ, твой язык, твоих предков, наших предков. Об этом надо думать. Надо думать о том, что ты живешь на чужой земле. Поднимите вопрос на митинг, выйдите. Мы хотим, чтобы наш язык имел больше статус. Мы хотим, чтобы наши дети знали свой язык. Из этих организаторов митинга кто-то пойдет на то, чтобы такой митинг организовать? Ну, сами спросите их. Он скажет, давайте пойдем на митинг, будем требовать, чтобы наш язык преподавался больше в школе, ему больше внимания уделяли. Чтобы наш язык в детском садике преподавали. Чтобы мы имели право на своем языке разговаривать. Нет. Вы в любое учреждение зайдите, на русском языке же вы разговариваете. Об этом надо думать, что завтра, послезавтра возьмут то же самое, что в Дагестане. Ну что, в Дагестане был митинг, когда всех чиновников, первых лиц, которые с самого рождения служили власти в Москве, преданы были этой власти, служили России. И в один момент их всех сняли и прислали человека с России, русского. А ведь это готовится для всех, это вы должны знать, потому что это 20 лет, 30 лет назад это постоянно говорится. Это же ваш президент Путин в открытую, вот здесь по телевизору, вот я смотрю, он заявляет, что самой большой ошибкой провокации советской власти было создание национальных республик. Если бы их не создались, Россия не развалилась бы. Понимаете, в чем дело? То есть он считает, что и Украина, и Белоруссия, и Грузия, они все должны быть в составе России, и все говорят на русском языке. Ну, хоть вы внимательно вы слушайте об этом. В прошлом году, по-моему, он выступает, он говорит, надо обратить внимание на Дагестан. В Горном Дагестане плохо знает русский язык. Надо усилить роль русского языка. Это о чем говорит? В Чечне это уже сделано. В Ингушетии, в принципе, это то же самое, в Осетии тоже. Вот теперь надо взяться за Горный Дагестан, потому что там компактно проживают дагестанцы одной национальности, и, конечно, дома, в быту они разговаривают на своем языке. И вот теперь хотят усилить роль русского языка. Что это значит? Потихоньку ввести в обиход, чтобы они даже в магазине или где бы они на улице, они говорили на русском языке. Вот эта ситуация. В конечном итоге сейчас готовится весь Кавказ, эти самые названия там дали поиграться, там Дагестан, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, Адыгея, Осетия, Алания. Эти названия потихоньку, цель основная, их убрать. И самое главное, что представители этих национальностей, уже значительная часть, они будут поддерживать в Москве, если скажут, они будут выступать против, бить своих начнут.
тех, кто начнет митинговать против этого. И в конечном итоге постараются вести то, что говорил очень давно Жириновский. Ну, правда, достать Армению, Грузию, Украину тяжеловато, Прибалтику. Но на Кавказе можно сделать. Грозненская область, Владикавказская область, Нальчикская область. И все. И те же самые границы, которых мы сейчас стараемся ввести раздор и скандал. Нет, надо не этим заниматься. Надо очень быть доброжелательными и постараться сохранить свой язык, говорить о языке, о культуре, о нашей истории. Ну, действительно, но не искажая и не придумывая ничего. Вот поэтому, я думаю, вот меня просили хотя бы немного вот по 20 минут, по 30 минут, то, что я знаю, вот хотел бы об этом поговорить. Может быть, у меня время будет, и может быть, я действительно не знаю, как люди поймут, вот, об этом разговоры дальше провести. Вот. Но хотел бы здесь в завершение несколько примеров привести. Есть такой чеченско-русский словарь Мациева. На сегодняшний день это единственный полный словарь чеченского языка. Единственный, к сожалению, единственный. Вот. Этот словарь был составлен им еще, значит, в 30-е годы, то есть до депортации. И вот этот словарь, обычно он является как бы путеводителем для наших языковедов, для всех. Ну, это, в принципе, и правильно, все должно быть. Но в этом языке есть некоторые неточности. Почему? Вот именно о той диалектологии, о которой я говорил, Мациев не знал и не был специалистом чеченских диалектов, потому что Мациев получил образование на русском языке. Так же, как и все деятели чеченские, ингушские, да и другие 20-е, 30-е годы, которые были, они все получили образование на русском языке. И вот то, что Мациев написал, это обычно повторяют все наши языковеды. Все. Вот меня, я помню, в 70-е годы заинтересовало одно слово. Я прочитал нашего языковеда, и там он пишет слово «cultural». Он пишет это «гермафродит». Мне стало очень интересно, потому что ни в английском, ни во французском, ни в немецком языках собственного слова гермафродит нет. Оно составлено из древнегреческого, по-моему, языка. Гермафродитос. А тут в чеченском языке, у которого не было письменности, и язык, который сохранился только на маленькой территории, у них, оказывается, свой язык гермафродит. Меня это заинтересовало. Почему? Потому что я, еще будучи маленьким, когда я ездил в села, и обычно я несколько раз это слышал, когда старики обращали с этим словом к детям, подросткам. С улыбкой. То есть это такое, знаете, как снисходительное какое-то слово. Я подошел к отцу, я спрашивал стариков. Я говорю, вы знаете, вот пишут вот такое. Я поднял словарь, оказывается, это у Мациева в словаре тоже есть. Они смеются. Дело в том, что в чеченском языке, например, в витумкалинском диалекте, цала, это козленок или ягненок, который только что появился на свет. От этого идет еще слово, сейчас многие его забыли, цалбером, или цалхбером.
он считался самым хорошим. Это именно рассол для сыра. И сыр, выдержанный вот в этом рассоле, он считался очень хорошим. Это его делали из молока только что окатившейся козы или овцы. Извините. Вот. А к – это баран, самец, производитель. Сравнительно падеж – это кал. Кал, то есть ягненок, козленок с барана. То есть, когда ребенок, подросток, он старается что-то сделать, то, что ему не под силам, ему говорят «калцел». То есть, ты не сможешь это сделать. То есть, ты пытаешься сделать то, что может сделать «к», но не может сделать «цел». Сейчас этих слов никто не знает, и поэтому вот идет вот такое искажение. Вот такие слова записывать, восстанавливать, вводить в обиход. Или вот, например, появляются сейчас новые словари, молодежь пишет чеченские словари, и появляются какие-то новые слова. То есть они считают, что они имеют право придумывать новые слова, которых у чеченцев раньше не было, и вводить в оборот. Вот. Может быть, они считают, что это они из очень, может быть, хороших побуждений, из добрых побуждений, но дело в том, что это неуважение к языку. Это совершенно уничижительное отношение к языку. Например, вот такие новообразования во Франции утверждает Французская академия языка. Кстати, известный писатель, автор серии «Проклятые короли», вот он был президентом этой академии еще как при жизни. Сейчас у меня сразу это вылетело из головы, по-моему, Морис Грёв. Вот. В английском языке тоже это не один человек придумывает. Это делает предложение, и уже какой-то коллектив крупнейших ученых-специалистов принимает. А у нас могут просто так, он сидит, значит, баклан, багал, и пишет слова. Но извините, на Кавказе бакланов никогда не было, и у чеченцев не может быть такого слова. И понятие баклан не может быть. Но зачем придумать баклана, если у нас бакланов не было? И вот такие моменты очень часто встречаются. И я думаю, мы можем потихоньку, понемножку об этом поговорить. У меня некоторые записи есть по языку, по таким моментам. Это первое сегодня. Я просто, вы знаете, чувствую, как себя скованно, потому что